видно, у них сразу посоланы. Я уверен, что расчет идет по количеству теста, да, сколько должно да. раскататься, это обязательно, я думаю. Да? Это и легче, и ускоряет процесс. Стандартизирует все весь процесс. А uh -huh. это делает предсказуемым результат. В тесте надо развить клейковину. видишь, вот это клейковина. Посмотрим, как он. Не рвется ли? Если не рвется, рвется, Но, говорит, мы потом а, нет, это защипывает. в принципе. Так вот защипывается и раскаталась дальше. Говорит, не часто, но рвется. Вот это показатель того, умеет ли работать с тестом или нет. Вот это развить клейковину. Кстати, Самое крепкое покликование галычанка. Пшеница. А, галычанка? да. такая вид? Да. Она оттуда пере... из галычанка переползла из Украины в Канаду. В Канаде она тоже галычанка. Но ее там догнали. И очень сильно. У нее очень хорошая клейковина развивается там. 24, 28. Плюс ко всему, что еще правильным созреванием теста ты можешь еще догнать. Сколько всего там в мире есть, а у нас такой наш ограниченный отец. Сливочное масло. Сначала на штативчик. Да, что еще касаться со штативчиком. Уже видно. С лососем или с курицей, непонятно. А, с лососем. Тоже видно, рассчитано сразу все заранее. Сколько ложить? Угу. Просылак. Ну, я не знаю как ты участвуем, ты нет, но кухня и вообще пит, это все кругло, по карточке. Там из неопределенных остаются, ну, условно неопределенных, остается только щепотка, а все остальное по граммам. Щепотка соли, две щепотки, то есть это щип-щип, все. Но щепотка соли тоже определенная,

Не получится, порвешь много. Ну, да, тесто очень тонкое. Алло. Кицько, ты Привет. Ты где, Кицько? Да, да, алло, ты Вот здесь, видите, как мы да, у нас тут вот львийские пляцки, львийская пекарня, сырники в Классно. Классика. А я вот э, по советской не спускаюсь смотрю отпылену альвийские пляски. Недалеко только прямо напротив советской квартиры. Вот. Ну хорошо? Давай, чал Пока.